Всем привет! Как и обещал, суббота тренировка. Сегодня тренировка с тренером, как положено. Володя сегодня смог приехать. Детишки пока вот кто разминается, кто чем занимается. Сегодня у нас еще будет вот такой вот экстрим. Ребята с Орла. Игорюха отправляется в полет. Очень классная штука. Пока мотоциклы греются, Игорек тоже разогреется. Так. Сейчас еще раз заход. Класс вообще. Над Волжским небом орловские друзья. Детишки все заинтересованы, все до одного. А это папа Марка. Классно вообще. Сегодня будет классные видео, фото. Планируем сделать прыжки с участием вот этой чудо-машины. Прокатился бы на такой? Чего? А? Никит, Никит, прокатился бы на такой? Тоже нет. Опасная штука, блин. Опасная, вообще опасная. Ладно. Чуть попозже поснимаем еще. Погонял бы на такой штуке? Погонял бы? Почему? Пойдем у Марка спросим. Марк, погонял бы на такой штуке? А? Да. Не испугался бы? Это ж чуть повыше, чем прыгаешь на трамплине. Даже не чуть. Это выше. Выше, да. Владимир Владимирович, вы бы прокатились на такой штуке? Нет, я высоты боюсь. Ну, чуть-чуть повыше, чем вы прыгаете. Ветер, да. Народ собирается. Будет, думаю, сегодня жарко.
ребята начали греться с тренером. Дима долго сидел. Сейчас отремонтировали. Это два волка болховских. Молодцы. Ваня даже не садится, умница. Володя тоже стоит. Никитка молодец тоже, вот вливается. Посадочку поменял. Давай, давай, Диман, давай! Блин, а голова закружилась от происходящего. Сегодня повеселее Ваня хоть. Володя погоняет его. Кто там? А, Ваня. Давишь на внешнюю подножку. Так надо ехать, ты давишь на внешнюю, внутреннюю можешь снять. Мы же не будем сейчас так это тренировать, чтобы с одной ногой. А так вы должны уже на внешнюю подножку давить сами. И мотик ложи. И ложишь, и сразу. Раз передачу сразу выбери, на какой едешь, чтобы не было цепь там гремела на третьем, на какой вторую, чтобы он подхват был. Потому что ты когда прямо стоишь, тебе надо прямо для чего? Ты вперед чуть наклоняешься, и газа даешь, тебе тело назад. А ты идешь вперед, газа даешь и чуть вперед. Ну, получается, с газом ты ленч опять. Когда газ и поворот сразу на внешнюю ногу давишь, на нижнюю подножку и мотоцикл кладешь. Давайте 3 минуты отдохнем и в обратную сторону, в нашу любимую правую. Уморился? Нет? Соскучился? Мы-то стоя ездим, а он сидя. Да, Конечно. вначале пытался стоять. И стоишь, Дима, прямо опять у тебя вот это... Вот, над рулем, чтобы ты видел, и руки вот так, а то ты стоишь прямо, руки вытянуты. Руки должны быть, ты должен стоять на ногах, а руки просто вот на прямых должен отдыхать, грубо говоря, ногами. Помнишь, мы ездили с одной рукой? Вот надо, не знаю, будем сейчас ездить с одной или нет? Сидя, потом стоя. Вот, чтобы это поймать стойку, надо с одной рукой. Бля, Диман, ты уже, блин, вырос из 65-ки. Ну ему когда день рождения? В декабре, да? Да, 17. А? 17 декабря. Ну, у тебя уже 80-ка, да? Надо 85-ку брать. 85-ка. Вот. Для большого количества. Я как увидел, что фото, видео снимает, сразу примчался. Нормальный ход. Думаю, здесь У тебя антифриз? влево Или сторону тосол? поехали, сейчас вправо. Один шлем. Отрабатываем повороты. Работаем над ошибками. То есть сезон закончил, можно уже кайфовать, конечно. Хотя
тебя там в этом, да, 6-го, да? Липецкий гонка. Да. В ноябре. Поедете? Не знаю. Поедем или нет. Там как написано юноши, Ну да, там 125. Потом в этом написано, 125 а 2Т, в 4Т. регламентах не написано, что свободный класс. А там было плюс open. Короче, все вместе. Заняйся с молодыми, они не устают ни хрена. Опытом приходится брать. Посидеть, где-то резать. Им-то все равно, они дорогу не смотрят, вообще все калки собирают. Начали ребята тренировку. Володя, где-то Володя. Володя их отпустил, чтобы смотреть за ним. Так, а это Игорек, который в начале видео летал на мотодельтаплане. Игорюха. Володя. Красавцы. Я на серединку пошел. У Димы такой приз. Чай не хочешь? Только он был на велосипеде. На Жигачевом. Я видел его на стадионе, когда он катался на велике. Вчера говорю, Марк, поеду в офис, там я говорю, надо Юрию спинили, я сказала, Вот такой же удём стоял на червей. А вода были все в никеле, блядь, все было в якости. Все работает. А его нельзя отдать, как камеру. Да нахуй его надо. А вам тоже лето ходить? Бассейн покатаюсь, а потом зимкой. Ну, он такой ретро. Ну, 61 год. Оу. Я сейчас мне надо зимку Ага. Ну, повыше. отправишь его на заезд, Хорошо, да. хорошо. Я его все заправил. Там Все, хорошо. Это вот на один электростанции вот эти. Да. Новые вообще. Они, наверное, 0,5 киловатт. Как только не крутили, он
Тимарик, ты где? Ага. Ну и в завершение Игорек поставил свой мотоцикл, решил закрепить свою тренировку вот такой красотой. Говорит, я буду гонять с ребятами, они пускай, говорит, гоняют себе, я буду к себе гонять. Они, ребята, сейчас на старт едут. Он изучает маршрут трассы. Надо им там ребятам сказать просто, когда он будет над ними. Пошли, новый Макай. Отлично. Супер. Они друг друга понимают. Сейчас он им да скажет. Все, пошли. Поехали, ребята! Красота. Погоняет Игорек чуть-чуть, ребят.